Приветствую вас, дорогие зрители, на своем канале Потаев Кирилл. Продолжаем наше путешествие в Ярославль на электричках. В прошлой серии мы доехали от Буя до Данилова, а в этой доберемся до оборотной точки нашего маршрута, города Ярославль. Поехали! Приехав в Данилов, у нас было всего 11 минут до отправления ярославской электрички. Но, к нашему удивлению, кроме буйского поезда, из пассажирских на станции ничего не стояло. И только за 3 минуты до отправления был подан под посадку шестивагонный электропоезд ЭД-4М, порядковый номер 0066, 2002 года выпуска. Приписан к Даниловскому моторовагонному депо ТЧ-4, хотя раньше работал в Москве. Вон. Садимся в поезд, в последний вагон. В 8 часов 21 минуту отправляемся из Данилова. Время в пути от Данилова до Ярославля Главного составит всего 1,5 часа. А теперь расскажу немного о самой станции Данилов. Станция является одной из самых оживленных на Северной железной дороге. Через нее в сутки проходят несколько десятков поездов, грузовых, пригородных и дальнего следования. Данилов – станция смены рода тока. Производится смена электровозов постоянного тока на электровозы переменного и наоборот. Так, направление от Данилова на Ярославль Главный электрифицировано постоянным током, а линия Данилов-Вологда-Шарья – переменным. Станция начала работать в начале 1872 года, когда была сдана первая очередь узкоколейной железной дороги от Ярославля до Вологды. В Данилове железная дорога расходится на ветви, ведущие на север и на восток России. Мы же едем на запад. Первая станция на нашем пути, Пантелеево, была открыта в 1901 году. В годы Великой Отечественной войны был разбомблен подходивший к станции пассажирский поезд, о чем напоминают 2 братские могилы около вокзала. Следующая станция Путятино, открыта в 1872 году, находится в одноименном поселке и имеет вот такой двухэтажный вокзал. Остановочный пункт Дагатцево. На некоторых остановках последний вагон нашей электрички просто не входил на платформу. Но есть и довольно длинные платформы, например, 322 километр. На протяжении всей поездки остановки объявлял машинист поезда, которого едва было слышно.
Станция Пучковский, в 45 минутах езды от Данилова. Следующая станция Уткино. Довольно крупная станция с масштабным вокзалом. Платформа Левцова была открыта в 1969 году. В средней части над западной платформой установлен навес. Платформа Коченятина открыта в 1904 году в одноименной деревне. Остановочный пункт 296 километр, расположенный близ Игнатовского кладбища на подъезде к Ярославлю. Въезжаем в Ярославль. Станция Филина с высокой платформой находится непосредственно в Ярославле, в Заволжском районе. Однако высокие платформы с навесами для пригородных электропоездов были построены только в 2007 году вместе с надземным пешеходным мостом. Существовавшая до этого островная низкая платформа была разобрана.
Приближаемся к Николаевскому железнодорожному мосту через Волгу. Этот мост стал первым железнодорожным мостом на Волге. Его строительство велось более 2,5 лет, и в 1913 году по старому стилю состоялось торжественное открытие моста. Мост не раз захватывали, пытались взорвать, но, к счастью, он остался цел. В 70-х годах была возведена вторая часть моста. До этого времени мост был одноколейным. Сейчас с него открывается впечатляющий вид на Волгу и на сам город Ярославль. После моста начинается грандиозное развитие путей. Прибываем на станцию Приволжье, находящуюся в Ленинском районе Ярославля. После станции начинаем ехать мимо громадной Ярославской промзоны. Машиностроительный, моторный, шинные заводы и другие более мелкие предприятия сгруппировались в очень большой промзоне севернее железной дороги. Через некоторое время пересекаемся с однопутной тепловозной веткой на Рыбинск и Сонково и прибываем на остановочный пункт Ярославль-Депо, последнюю остановку перед Ярославлем главным. Станция Ярославль-Главный очень большая и важная железнодорожная станция. Через нее шли и идут сейчас основные грузовые и пассажирские потоки между северными и центральными территориями России. Историческое наименование станции Всполье названо в честь местности Всполье, где и была построена.
В 9 часов 53 минуты мы прибыли на конечную станцию. Впереди нас ждет 3-часовое пребывание на вокзале и дорога обратно в Буй через Кострому. Вокзал был построен в 1952 году на месте одноэтажных сооружений в швейцарском стиле. Похожее на дворец здание вмещало в себя кассы, зал ожидания, а также множество служебных помещений. Здание билетных касс было построено в 1977 году. Тогда же появился подземный переход к железнодорожным платформам. Со временем вокруг стали появляться городские кварталы, сформировалась и привокзальная площадь с фонтаном и зданием Дворца культуры железнодорожников. Сейчас главной достопримечательностью площади является памятник Саве Мамонтову, известнейшему русскому промышленнику и меценату. Именно он в свое время рассчитал, что строительство железной дороги от Ярославля в северные края оправдано и необходимо. На этом этот выпуск подходит к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и распространяйте мои видосы. Большое спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока.